о забороне проезда по улице Воскресенской Соборной. На последней полной ради мэр, мэр, мэр дал пропозицию включить только не только Соборную Воскресенского, а парк Ежедуба и все зеленые зоны, куда э, нельзя заезжать к а, э, а если может, только побольше и на дня соответствующего дозвола на вид. То есть это парк сказка, парк Ежедуба, Соборная Воскресенская, площадь, парк дружба. То есть теперь это решение будет не только за речной администрацией, а Кабаховск, потому что некоторые объекты находятся на Кабаковской территории. Там прописана процедура, она, в принципе, стала старая, которая есть. То есть те, которые должны заезжать, опять же, если брать собор воскресенский они должны обязательно взять пропуск, Потом как, вы сами видите, что по соборно плитка предкопроводится, народ машины ездит. И ну, не хотелось бы, чтобы просто туда нужно было укладывать глобальные деньги, чтобы ее ремонтировать после несанкционированного проезда. Сюда мы включили, еще раз повторю, все зеленые зоны отдыха, на которые, соответственно, нужно брать соответствующие пропуска. Там по стоять стоят их людина, шлагбаум и э, какой-то более нормальный совершенно ну, современный киоск. Вы должны, машина проезжает, он дивится пропуску и пропускает. Тогда будет контролировано. Або завжди там должен стоять ОСГАИ, который также должен контролировать.